Стены. Это что, он может, вот наши ручки. Да, точно фэншуй. Да, за то, что мы а а не за это вы Это вообще. Это издевательство просто в любом душу каждому человеку. я подняла вопрос, они говорят, а к вам надо как по-скотски относиться, у вас тут воруете, это вы сами, ну что неправильно, мы да хотим вместе. Да. Вы сами воруете, вы что сами за все. Мы есть, поставим что? На, вас, на вас видеонаблюдение, сказали из Жень. Как унижать людей? Что вы сами это, мы на вас акт в прокуратуру подадим, что вы стекла бьете, это уже позаменяли. Это Заменили вот на днях. Так как не было этих стекол, я не знаю уже сколько лет, их никто не знает. На меня, меня. будут прокуратуру еще. Начальник по аварийной полистам а предложил мне с детьми это? приобрести квартиру на первом этаже. Это то, что человек, который этим вопросом занимается, он такое мне сделал предложение. Так у меня эта квартира, моих родителей. Я мои думаю, интересно. Еще не работала квартиру. Понимаете? что-то предлагают. Так потом когда следующий раз я пришла, уже он извинения не У нас тут О, ж... подымает, вы... Никто никого не пытал, ни жителей, ни. Я был. же говорю, вы посмотрите, ну хотя бы пластик какие то аккуратно, там, а что вы за угрызки? вы смотрите, кто, кто позволил вот это делать и делать? Это ремонт. Это ремонт, у нас в доме работают ремонт. Стены, кому это вообще надо? Кто заинтересован в этом? Мы ну, не заинтересованы, нам не нужно. Я просто хочу сказать, что... Давай. И черта, что, это это вас, сказал, и чтобы вот это вот все делать, вот эти все э, с, само, самоустановки, вот эти, нужно жителям письменным хотя бы соглашение. Мы не согласны, они свернули несколько дней. Скажите, днем, дети спят, взрослые, все, такие дыры, такое все. Где документация, где жители спрашивали, ничего нет.